С новым днем, Республика! Телевизионные жаворонки продолжают работать для того, чтобы ваш день начинался только с добрых и свежих новостей. Меня зовут Ларина Сукуева. Я рада вас приветствовать всех в нашей светлой и уютной студии. На календаре сегодня 16 декабря, среда, и сегодняшнее число известно тем, что в этот день был открыт футбольный клуб «Милан» и основан модный дом Кристиана Диор. А еще 15 декабря на свет появились такие известные личности, как писательница Джейн Остин, композитор Людвиг Бетховен, художник Василий Кандинский, режиссер Светлана Дружинина и биатлонистка, олимпийская чемпионка Анфиса Резцова. Хотите присоединиться к этому списку? Мы знаем, что у вас сегодня тоже знаменательное событие. Пишите нам об этом на наш WhatsApp номер 8 914 279 2262. Мы обязательно вас поздравим в прямом эфире. Ну а сейчас, по традиции, давайте обратимся к синоптикам и узнаем, какую погоду они нам сегодня обещают. Прогноз погоды на канале НВК Саха. Итак, сегодня в центральных Улусах в 6 часов утра температура воздуха составила минус 47, минус 50 градусов. Днем ожидается 45-49. В Заречье утренняя температура 46-52, дневная 44-49. На юге 26-42, днем 24-40. В Вилюйской группе улусов утренняя температура 38-43, а днем ожидается небольшое потепление до 37-43 градусов. В Нижнеленских улусах 39-46, а дневная 39-45. На западе 28-43, это утренняя температура, а днем ожидается 27-32. В Колымо-Дегтярских улусах 27-43, а днем 24-42. В Янских улусах минус 40, минус 46 – это утренняя температура, а дневная 38-44 градуса. На северо-западе 31-40 и днем ожидается минус 28, минус 40 градусов. В городе Якутске в 6 часов утра температура воздуха составила минус 48 градусов, атмосферное давление 760 миллиметров ртутного столба, ветер слабый, туман. Днем ожидается 43-45 градусов, и сегодня актированный день для ребят с 1 по 8 классы. Но сейчас я передаю слово своим коллегам из службы новостей. Мы с вами увидимся через несколько мгновений. Не переключайтесь. Утренний эфир продолжает выпуск новостей. В студии Сергей Михедов. Здравствуйте. Дополнительные лаборатории для диагностики COVID-19 откроют в 3 районах Якутии до конца текущего года. Как сообщила министр здравоохранения региона Елена Борисова во время брифинга по эпидситуации, лаборатории появятся в Вилюйском, Татинском и Ленском районах. Также она отметила, что по республике активно внедряются методы ИФА и ИХА для исследования на наличие антител коронавирусной инфекции в организме человека. За весь период пандемии лаборатории республики обработали свыше 820 тысяч исследований на COVID-19. В Амгинском районе за 11 месяцев зарегистрировано 34 пожара. Это на 2 случая больше, чем за аналогичный период 2019 года. Накануне сотрудники пожарной части совместно с представителями предприятий «Наслега» поддержали республиканскую акцию «Жилище-2020». Особое внимание уделили семьям группы риска, одиноко проживающим пенсионерам и людям с инвалидностью. Отметим, с наступлением холодов число возгораний из-за нарушений правил противопожарной безопасности увеличивается. Их часто выявляют во время профилактических рейдов. Это повреждение розеток, выключателей, отсутствие пожарных сигнализаций в многоквартирных домах. В Амгинском улусе у нас находится 6 малочисленных пожарных частей, и вот в районном центре пожарная часть номер 1. В общем количестве работников 98 человек. Всего проинструктировано больше 1500 человек.
В Википедии появится еще больше информации о Якутии. Это станет возможным благодаря визиту директора wikipedia.ru Владимира Медейко, который прибыл в столицу региона. Обсуждаются вопросы продвижения якутской культуры в интернет-пространстве, написания статей про известных якутян в международной энциклопедии, представления якутской науки в рамках творческого конкурса «Наши университеты» и другие темы. Тех, кто готов сделать вклад в продвижение своих населенных пунктов и районов, приглашают к участию в онлайн-мероприятии на платформе Zoom. Для того, чтобы стимулировать наполнение Википедии информацией о Якутии, о культуре, о географии, об экономике, обо всем на самых разных языках. В первую очередь, конечно, на русском, но также на английском, то есть чтобы о Якутии знали в мире больше и больше. Вот. А понятное дело, что очень многие люди, по крайней мере, наверное, даже большинство в мире, они первым, кто ищет, это в Википедии информацию. И, соответственно, чем больше у нас информации о Якутии будет в Википедии, тем больше республики будут знать во всем мире. Главный режиссер Сахо-академического театра Руслан Тараховский по заказу Кобейского улуса снял историю, основанную на реальных событиях, под названием «Сердце солдата». Накануне в столичном кинотеатре «Елена» состоялся закрытый предпоказ картины, где представили съемочную группу. В связи с пандемией премьеру фильма перенесли на следующий год. Картину посвятили 75-й годовщине Великой Победы, где показана жизнь поэта-фронтовика Тимофея Сметанина. Картину сняли за 3 года в Хангаласском улусе и в округах Якутска. Главную роль в фильме сыграл земляк Тимофея Сметанина, актер Сахотеатра Дмитрий Татаринов. Фильм раскрывает жизнь поэта-фронтовика Тимофея Сметанина, и множество его стихов вошло в фильм. И с этим фильмом мы говорим об этом. Посвящен молодежи нашим. То, что Великая война достигнута такой ценой и имеет такой патриотический характер. Роспотребнадзор дал рекомендации по выбору сладких новогодних подарков. В ведомстве отметили, что их лучше приобретать в магазинах, супермаркетах и официальных рынках. Срок годности устанавливается по самому скоропортящемуся продукту, входящему в состав сладкого набора. Необходимо выбрать подарок с самой близкой ко дню покупки датой фасовки. Тогда конфеты, вафли и печенье будут более свежими, говорится в сообщении. Кроме того, важно, чтобы упаковка не была нарушена, а в маркировке содержались наименования, состав, количество, показателей пищевой ценности, дата изготовления, срок годности, условия хранения, а также наименование, местонахождение изготовителя и рекомендации или ограничения по использованию. Мы следим за развитием событий. Берегите себя и удачного дня. Спасибо, коллеги. Мы тоже спешим поделиться с вами своими прекрасными и добрыми новостями. Как мы уже упоминали, в этом году, 16 декабря, то бишь сегодня, исполняется 250 лет со дня рождения композитора Людвига ван Бетховена. И в преддверии этой круглой даты, значимой для всех любителей классики, немецкие фермеры выложили на своем поле подсолнухов огромный портрет композитора. Однако фермер из Италии создал портрет композитора еще больше. Его видно даже с высоты летающих самолетов. Дарио Гамбарино, работающий в стиле ленд-арт, в качестве кисти использует тракторный плуг, а вместо холста поле площадью в 50 квадратных метров. Это не первое произведение фермера-художника. Гамбарино рисует картины на полях уже более десятка лет. Он называет свои произведения экологичными и эфемерными, поскольку они недолговечны и исчезают через 7-10 дней. А если у вас домашние животные, а у них есть свои страницы в социальных сетях, оказывается, не только люди могут быть популярными, но и животные. Первое место по количеству подписчиков, пожалуй, занимает шпиц Джиф Пом. Фолловеров у него 9,5 миллионов. Но это совсем не удивительно, учитывая то, что Джиф является рекордсменом книги рекордов Гиннесса как самая быстро бегающая собака на 2 лапах, как на передних, так и на задних.
А вот кошка Нала, конечно, уступает по количеству подписчиков Джифу, но в это же время может посоревноваться с некоторыми голливудскими звездами. Ее количество поклонников перевалило за 4 миллиона, а жизнь ее можно сравнить разве что с жизнью королевских корги. И мало кто верит, что взяли эту кошку из обыкновенного приюта. А между тем, накануне праздника в Венеции на площади Сан-Марко появилась цифровая ель. Она спроектирована из 80 модулей, а каждый размером метр на 50 сантиметров. Такое дизайнерское решение принадлежит 80-летнему Фабрицио Плесси. По задумке автора, падающий от дерева свет символизирует надежду, а также союз земли и неба в период рождественских каникул. Я считаю, что в этот темный год мы должны дать Венеции новый свет и послать миру сигнал терпимости, пояснил Плесси. Однако многие венецианцы предпочли бы традиционную елку. Ну а в других частях света, я знаю, новогодние елки украшают медицинскими масками и туалетной бумагой. То, что начиналось как шутка, сейчас переросло в масштабный флешмоб. А вы бы как украсили свою домашнюю елку? Я бы однозначно не стала бы украшать масками и туалетной бумагой. Ну а теперь давайте уступим слово нашим астрологам и узнаем, что они обещают на день сегодняшний. Овен. Первая половина дня требует осторожности во всем. В это время возможны досадные ошибки, неверные решения. Позже наступит благоприятный период для общения с теми, кто разделяет ваши увлечения и интересы. Телец. Благоприятный день для решения организационных и административных вопросов. Можно заниматься оформлением документов, обращаться в государственные инстанции, заниматься делами, требующие внимания официальных лиц. Близнецы. Непростой день. Вряд ли удастся избежать трудностей и разочарований. Вы сможете все преодолеть, если настроитесь на решительный лад и будете действовать быстро. Проявив настойчивость, вы сможете решить какие-то важные вопросы. Рак. Удачный день для деловых партнерских отношений. Возможно, вы заключите взаимовыгодный договор. Очень активно будет проходить работа у представителей знака зодиака, которые трудятся в сфере услуг. Лев. День благоприятен для общения. Любые встречи проходят хорошо. Отношения, которые сейчас начинаются как деловые, позже могут принять романтический или дружеский характер. Дева. Именно сегодня можно устроить своему организму хорошую встряску. Это может быть полный отказ от еды и обильное питье в течение всего дня, либо усиленное занятие спортом. Весы. День не особенно легкий и благоприятный, но серьезных проблем он не принесет, если вы будете действовать осторожно. Чем бы вы ни занимались, старайтесь добиться наилучшего результата. Перфекционизм сегодня уместен и оправдан. Скорпион. Сегодня держите состояние своих дел под контролем. Никому не передавайте свои полномочия, так как вы лучше и качественнее других выполняете свою работу. Стрелец. Прекрасный день, многообещающий и интересный. Вы действуете очень эффективно, не отступаете перед преградами, отлично ладите со всеми. Появится несколько отличных идей, которые вы вскоре воплотите в жизнь. Козерог. Неплохой день. Головокружительные победы едва ли удастся одержать, но со многими делами можно справиться отлично. Будет шанс восстановить отношения, которые пришлось прекратить из-за неудачного стечения обстоятельств. Водолей. Сегодня звезды рекомендуют общаться только с теми, кто вам симпатичен и приятен. Стоит держаться подальше от тех, кто любит критиковать вас и делать неприятные замечания. Такие люди могут надолго испортить настроение. Рыбы. День пройдет спокойно, вы полны силы и энергии, способны преуспеть в любом деле. Так что не бойтесь браться за решение самых важных вопросов. Будет шанс раньше других получить какую-то полезную информацию. Друзья, не забывайте, что мы для вас работаем только в прямом эфире. Наш WhatsApp номер прежний. А, пожалуйста, сообщайте нам, отправляйте нам свои сообщения. А сейчас реклама.
«Алроса» ответственно относится к экологии Якутии, важнейшей территории своей деятельности. Поэтому в центре внимания компании изучение и охрана атмосферного воздуха, водных ресурсов, животного и растительного мира, почвы и климата. Сберегая природу Якутии, «Алроса» внедряет замкнутые способы производства, использует вторичную переработку отходов, переходит на альтернативные источники энергии. Беречь и сохранять, заботиться и вдохновлять. «Алроса» – якутская компания. Открылся новый магазин «Диваны Матрица». Современные диваны по доступным ценам. Магазин «Виватекс» проводит акцию «Декабрь – месяц постельного белья». Скидки до 30%. «Виватекс», Уткина, 12, Чернышевского, 25. Аксыне 30 күнігер ындыкасыға ағағасы беріге. Жол түхілгеті республикадағы бірек суперберістері ойналар. Уан Тойота масына. Жекускайға 15 сыр участыға онтон датын сенала берістер. Онитуға кыттар Матамир мағығын сертификаттара Жекускайға улустарға атыланалар. Саңа жылға жол түхілгеті Әнжиғыр. Корат кенигер Лермонтов улусатын 6 үгер, саңа, сырдык, ырас, кен, коң, әлбәқ, арас көрінердәқ, таланыларға табығыстардақ, жер мүннүрге уанна тутутуғарналақ, ураты жерекен көстүләқ, табығыстақ, удамыр сыналақ, центр строй мағығынарылынна. Краскалары, линолеумнары, ламинат, плитка, обой, сантехника уаннада атын әгәлге көріңдерін. Атылыр, тутуған аллах, саңа аты әлген кенігерін ғырабыд. Оны тәңе болғойың, акция, ақсынне уанна 90 дарға, центр строй мағығын келейінергер чепчетилях карта бәліқтейін. Әйгені Жокускай кенігер арылыбыд центр строй саңа мағығын Лермонтов улысатын 6-10 үз жетігер күтәлілер. Одной из наиболее важных характеристик земельного участка является вид его разрешенного использования, который напрямую определяет, какие именно цели собственник может реализовать с его помощью. Более подробно об этом нам сегодня расскажет Евгения Ефремова-Тюляхова, ведущий юрисконсульт отдела правовой экспертизы и оказания бесплатной юридической помощи Центра «Мои документы». Евгения, доброе утро. Доброе утро. Расскажите для начала, что такое разрешенное использование земельного участка? Все земли имеют свое назначение. У каждого земельного участка есть так называемый вид разрешенного использования. И если говорить простыми словами, то разрешенное использование земельного участка – это та деятельность, которую мы можем осуществлять на данном земельном участке, либо что мы можем построить на нем с учетом ограничений, установленных законом. Допустим, мы можем построить индивидуальный жилой дом, вести огородничество, разместить магазин, склад или какой-нибудь объект пищевой промышленности. Все это зависит от того, какой у нас вид разрешенного использования. А как можно узнать, какой у меня вид разрешенного использования? Вы можете посмотреть это выписки из ЕГРН, которые можно заказать через центр «Мои документы», либо на сайте Росреестра в электронном виде. Также вы можете узнать в режиме онлайн по кадастровому номеру земельного участка. Зайдя на сайт Росреестр, посмотреть его на публичной кадастровой карте или справочной информации по объектам недвижимости. А вообще, Евгений, какие виды существуют разрешенного использования? Вот вы, наверное, перечислили под магазин, да, жилое, там что-то еще, да? Да, виды разрешенного использования, они устанавливаются в соответствии с классификатором, утвержденным приказом Минэкономразвития России от 1 сентября 2014 года номер 540. Он включает в себя 155 видов разрешенного использования земельных участков. Допустим, если земельный участок с видом разрешенного использования для индивидуального жилищного строительства, то он предусматривает размещение жилого дома высотой не более 3 этажей, не более 20 метров, предназначенный для проживания. Также можно размещать индивидуальный гараж, хозяйственные постройки и выращивать сельхозпродукцию. А если это земельный участок с видом разрешенного использования ведения огородничества, то он предусматривает ведение, отдых и выращивание сельскохозяйственных культур. Также можно размещать хозяйственные постройки, некапитальные. То есть на этом участке дом построить нельзя, да? Нельзя, уже нельзя, да. А дачу хотя бы? Нельзя. Ага.
Так, а зачем вообще мне нужно знать, вот какой вид разрешенного использования земельного участка? Вот именно как раз для этих целей, да? Что можно, Совершенно что верно. нельзя. По Земельному кодексу Российской Федерации земля должна использоваться по своему целевому назначению. Если вы хотите построить какой-либо объект недвижимости на земельном участке, то вначале необходимо убедиться, что вид разрешенного использования предусматривает размещение каких-либо объектов недвижимости. Вот, допустим, захотите вы построить, допустим, какой-либо объект капитального строительства на земельном участке с видом разрешенного использования ведения огородничества. Построите, но в дальнейшем вы не сможете получить каких-либо документов на него и зарегистрировать его в установленном порядке, потому что вид разрешенного использования ведения огородничества, он не предусматривает размещение каких-либо объектов недвижимости. Угу. А можно ли поменять вот этот вид разрешенного использования земельного участка? Можно. Ага, это зависит, если позволяет категория земли, территориальная зона, в котором находится земельный участок, если позволяют предельные размеры земельного участка и другие условия. А если вы арендатор земельного участка, то зависит от того, как вы приобрели его на торгах или без торгов. Вот. Изменить вид разрешенного использования можно через центр «Мои документы», а в иных случаях также непосредственно в местной администрации. При этом основной и вспомогательный вид, его можно поменять без всяких согласований и разрешений. А вот условно разрешенный вид, он требует получения специального разрешения и проведения публичных слушаний. А вот если, допустим, человек там перепутал что-то с документами, не так понял, да, и построил вот на участке, который предусматривает только вот огород, капитальный дом, да, вот что с этим потом делается? Какие-то вот, я не знаю, штрафы, что-то там еще? Да, за нецелевое использование земельного участка гражданина могут оштрафовать. А в каком размере? Это зависит от кадастровой стоимости земельного участка. А если кадастровая стоимость земельного участка не установлена, то в твердой денежной сумме. А вообще как много времени занимает вот поменять вот эти вот виды разрешенного использования? И каким образом это можно сделать? Это через вас, наверное, да, все? Через центр «Мои документы», да. И лишь в некоторых случаях непосредственно в местной администрации. Вот. Либо это услуга муниципальная, либо это услуга Росреестра, государственная. И занимает по времени где-то около 2 недель, месяца? По-разному, может быть 7 дней, может быть 9 дней. То есть это зависит от самой услуги. А вот давайте еще раз напомним нашим телезрителям, каким образом же можно узнать, вот какой вид разрешенного использования земельного участка. Вот куда-то нам нужно зайти, глянуть. Для этого нам нужно зайти на сайт Росреестра, на публичную кадастровую карту, набрать номер кадастрового земельного участка и найти свой земельный участок. И там будет указан вид разрешенного использования. То есть это, в принципе, несложно, и Это разобраться несложно, самостоятельно, легко. не юристу это можно, да? Можно, да. В случае чего специалисты центра «Мои документы» могут помочь, Подсказать. объяснить, да, и направить на требуемую услугу. Огромное спасибо, Евгения, за полезную информацию. Я желаю вам удачи и отличного настроения. Дорогие друзья, мы продолжаем наш эфир. Сейчас я предлагаю ознакомиться с вопросами, которые поступают уже в пенсионный фонд. Возможно, некоторые из них актуальны лично для вас. Если пенсионер уволился с 1 июня, скажем, да, то у него право наступает со 2 июня. Съездом могут пользоваться те пенсионеры, которые получают страховую пенсию. То есть обязательно они должны получать страховую пенсию, это во-первых. А во-вторых, они должны быть неработающими на тот момент, когда они запланировали свой отдых. И если человек уволился в июне месяце, у него право наступает со 2 июня, то есть со следующего дня, когда он уволился. И следующие 2 года будет рассчитываться именно от той даты, в которой он использовал этот проезд. Например, если он уволился в июне, в июле он использовал этот проезд, у него следующее право наступит по истечении 2 лет.
Также Пенсионный фонд города Якутска напоминает, что для удобства граждан с 1 ноября он работает до 8 часов вечера. А наша традиционная рубрика «Пусть мама придет» продолжает свою работу. И сегодня мы хотим познакомить вас с трогательным малышом. Его зовут Сережа. Так получилось, что мальчик находится в одном из учреждений нашей республики, и он очень нуждается в семье. Знакомьтесь, Сережа. Сереже 2 года и 10 месяцев. Он активный, аккуратный и заботливый мальчик. Он самостоятельный. Одевается, раздевается, чистит зубки, аккуратно ест. У Сережи хорошо развита фразовая речь. Да, скулярские эти кошки, да? Он любит играть в подвижные, ролевые игры. А также любит с ровесниками конструировать, строить башенки, играть в мячики. Ой, это пришло. О, мальчик! Пришел. Машина пришла. Да. Сережа очень любознательный мальчик. Он с интересом открывает что-то новое для себя. Это машинка. Он едет. Машинка. Сережа увлеченно занимается в комнате Монтессори, познавая и запоминая складывание различных пирамидок. Сережа усидчивый и смышленый мальчик. Сереже интересно не только играть и заниматься. Одно из его любимых дел – полив цветов. И делает он это очень аккуратно и добросовестно. Переделав много дел, Сережа ест с большим аппетитом, сам держит ложку и доедает все до конца. Сережа замечательный ребенок, и он очень нуждается в семье. Что может подарить новогоднее настроение? Конечно же, подарки своим родным и близким, в частности, своим родным, любимым мужчинам, и подарки, которые пригодятся в хозяйстве. А за волшебным Новым годом обращайтесь в магазин Хозторг. Он находится в торговом комплексе Юнимолл на Вилюнском тракте 5 километр и на Кулаковского 28. Действуют скидки по дисконтной карте. Друзья, не забывайте, что мы для вас работаем только в прямом эфире. Наш WhatsApp номер прежний 8 914 279 2262. Смело отправляйте на этот номер свои сообщения. Может быть, у кого-то сегодня знаковое событие. У нас есть одно замечательное сообщение. Поздравляем нашу любимую подругу Елену Герасименко с юбилеем. Желаем всего самого прекрасного, светлого и чистого. Пусть все твои планы реализуются. С наилучшими пожеланиями из Среднеколымска Мария Саргалана, из Якутска Викарина. Целуем, обнимаем. Мы тоже обнимаем Елену и поздравляем с днем рождения. Друзья, сейчас мы уходим на короткую рекламную паузу. Не переключайтесь, далее будет еще интереснее. Новый год – праздник волшебства и сказки. Наши товары создадут праздничную атмосферу. Волшебство приходит вместе с Азбука. Далбар хотун. Сахачактарын маанылах, ымылах, өрө тударыт күндүада. Далбар хотун эдерген кыл соғоттон, эрге сүттер кемче кийиттен,
оҕотун түйүгер көтөхпүтиеттен сиэнин сыллыыр эбээттен үүнен сайдан тахсар аах суруттар далбар хотун сурунаалы. Пора праздничных салютов. Выбирайте проверенный временем русский фейерверк в компании «Салют ЯКТ». Наши адреса: город Якутск, Покровский тракт, 4 километр, дом 2, Чернышевского 51/2, Жарницкого 56, ТВЦ «Оптимист Проф». Дарите детям радость. Новогодние скидки до 40% на телефоны и аксессуары. Далмарт, Ленина 11. Сақабыт сайттам жонун уру ювелирный компания саңа жылынан эгартелир. Үйөрүү көтүү үктелленен, жол соргу кынаттанын, чугас, таптыр жоңутугар уру седерей оңохуптарын бәлі хундум. Уругут тенейдин. Все в жизни определяет выбор. Следовать за воображением без оглядки на условности. Формировать круг общения чувствами, а не расчетом. Обращаться к миру на языке музыки и быть понятым. Любить оригинальные решения, видя в них ключ к уникальности. Утум Плюс. Всегда больше, чем просто дом. С Новым днем, Республика! Добро пожаловать в новый день. На календаре сегодня 16 декабря, среда. Далее в выпуске вы узнаете, какой перформанс подготовили якутские художницы в рамках фотопроекта «Шепот», когда появилось немое кино и как создать себе новогоднее настроение. Ну и не забывайте про наш WhatsApp номер 8 914-279-2262. Смело отправляйте на этот номер свои сообщения. Может быть, сегодня у вас какой-то знаковое событие, день рождения, юбилей. Мы обязательно поздравим вас в прямом эфире. Так, например, абонент один пишет: «Дорогую, уважаемую Матрёну Андреевну, с днем рождения! Желаем вам здоровья, оптимизма, долголетия. Пусть все ваши мечты будут исполнены. Удачи близким, родным, всех благ». Подпись Андросовой из Покровска. Так, у нас есть еще одно сообщение поздравительное. Абонент Мегафон пишет: координационный совет при главе Устьянского УЛУСа по пропаганде трезвого образа жизни поздравляет уважаемую Елену Ивановну Щудря с днем рождения. Ваша неиссякаемая энергия, кропотливый труд по популяризации трезвого образа жизни в нашем районе дает свои плоды. Спасибо вам. Надеемся на дальнейшее сотрудничество. Мы тоже присоединяемся к этому поздравлению. Елена Ивановна, с днем рождения. Ну а сейчас наш эфир продолжат мои коллеги из службы новостей. Позже мы к вам обязательно вернемся. Не переключайтесь. Утренний эфир продолжает выпуск новостей. В студии Сергей Михедов. Здравствуйте. Дополнительные лаборатории для диагностики COVID-19 откроют в 3 районах Якутии до конца текущего года. Как сообщила министр здравоохранения региона Елена Борисова во время брифинга по эпидситуации, лаборатории появятся в Вилюйском, Татинском и Ленском районах. Также она отметила, что по республике активно внедряются методы ИФА и ИХА для исследования на наличие антител коронавирусной инфекции в организме человека. За весь период пандемии лаборатории республики обработали свыше 820 тысяч исследований на COVID-19. В Амгинском районе за 11 месяцев зарегистрировано 34 пожара. Это на 2 случая больше, чем за аналогичный период 2019 года. Накануне сотрудники пожарной части совместно с представителями предприятий «Наслега» поддержали республиканскую акцию «Жилище-2020». Особое внимание уделили семьям группы риска, одиноко проживающим пенсионерам и людям с инвалидностью. Отметим, с наступлением холодов число возгораний из-за нарушений правил противопожарной безопасности увеличивается. Их часто выявляют во время профилактических рейдов. Это повреждение розеток, выключателей, отсутствие пожарных сигнализаций в многоквартирных домах. В Амгинском УЛУСе у нас находится 6 малочисленных пожарных частей, и вот в районном центре пожарная часть номер 1. В общем количестве работников 98 человек. Всего проинструктировано больше 1500 человек.
В Википедии появится еще больше информации о Якутии. Это станет возможным благодаря визиту директора wikipedia.ru Владимира Медейко, который прибыл в столицу региона. Обсуждаются вопросы продвижения якутской культуры в интернет-пространстве, написание статей про известных якутян в международной энциклопедии, представление якутской науки в рамках творческого конкурса «Наши университеты» и другие темы. Тех, кто готов сделать вклад в продвижение своих населенных пунктов и районов, приглашают к участию в онлайн-мероприятии на платформе Zoom. Для того, чтобы стимулировать наполнение Википедии информацией о Якутии, о культуре, о географии, об экономике, обо всем на самых разных языках. В первую очередь, конечно, на русском, но также на английском. То есть, чтобы о Якутии знали в мире больше и больше. Вот. А понятное дело, что очень многие люди, по крайней мере, наверное, даже большинство в мире, они первым, кто ищет, это в Википедии информацию. И, соответственно, чем больше у нас информации о Якутии будет в Википедии, тем больше республики будут знать во всем мире. Главный режиссер Сахо-академического театра Руслан Тараховский по заказу Кобейского улуса снял историю, основанную на реальных событиях, под названием «Сердце солдата». Накануне в столичном кинотеатре «Елена» состоялся закрытый предпоказ картины, где представили съемочную группу. В связи с пандемией премьеру фильма перенесли на следующий год. Картину посвятили 75-й годовщине Великой Победы, где показана жизнь поэта-фронтовика Тимофея Сметанина. Картину сняли за 3 года в Хангаласском улусе и в округах Якутска. Главную роль в фильме сыграл земляк Тимофея Сметанина, актер Сахотеатра Дмитрий Татаринов. Фильм раскрывает жизнь поэта-фронтовика Тимофея Сметанина, и множество его стихов вошло в фильм. И с этим фильмом мы говорим об этом. Посвящен молодежи нашим. То, что Великая война достигнута такой ценой и имеет такой патриотический характер. Роспотребнадзор дал рекомендации по выбору сладких новогодних подарков. В ведомстве отметили, что их лучше приобретать в магазинах, супермаркетах и официальных рынках. Срок годности устанавливается по самому скоропортящемуся продукту, входящему в состав сладкого набора. Необходимо выбрать подарок с самой близкой ко дню покупки датой фасовки. Тогда конфеты, вафли и печенье будут более свежими, говорится в сообщении. Кроме того, важно, чтобы упаковка не была нарушена, а в маркировке содержались наименования, состав, количество, показателей пищевой ценности, дата изготовления, срок годности, условия хранения, а также наименование, местонахождение изготовителя и рекомендации или ограничения по использованию. Мы следим за развитием событий. Берегите себя и удачного дня. Доброе утро! Сегодня, 16 декабря, в основном здании Национального художественного музея на Кирова 9 пройдет перформанс в рамках фотопроекта «Шепот» Надежды Титовой. Что это такое и кто в нем примет участие, нам расскажет координатор этого проекта Ирина Бугаева. Ирина, доброе утро! Здравствуйте! Итак, расскажите нам, объясните, что за проект такой, перформанс в рамках фотопроекта «Шепот». Этим летом к нам приезжала фотохудожница Надя Титова. Она сделала серию фотографий о Якутии, о нашей культуре и обрядовой культуре. Вообще она работала в различных регионах нашей страны, чтобы показать многокультурную, многонациональную страну. И в рамках своего фотопроекта она в различных регионах проводит такие арт-акции, если можно сказать. И у нас в Якутске мы решили провести перформанс. Перформанс — это действие, это не так, что мы развесим фотографии, и люди придут и будут на них смотреть. Что-то будет происходить. Что-то будет происходить, все верно. Будут сидеть 8 художниц, которые будут сидеть и сшить такое символическое лоскутное одеяло. Как интересно. А вообще, какова цель этого проекта? Ну, во-первых, цель проекта — привлечь внимание к самому этому фотопроекту, который привлекает внимание людей к посмотреть на нашу страну совсем с другой стороны. Со стороны того, что скрыто от глаз. Поэтому проект называется «Шепот», потому что об обрядах, о культуре принято говорить тихо.
если можно так выразиться. Вот. Плюс самого нашего перформанса посыл в том, чтобы соединение традиционного и современного. Потому что вот фотопроект тоже говорит об этом, как обрядовая культура, которая там столетиями живет, и она все равно вплетена в нашу обыденность, в нашу современность. Вы сказали, 8 художниц будет принимать участие, да, в этом перформансе. Что за девушки? Расскажите о них. Это Анна Петрова-Керхит, потом Кедана Игнатьева, извиняюсь, Мира Аргунова, Наташа Христофорова, Лилиана Ермолаева, Нергуяна Пивоварова, Надежда Комиссарова. И будут представлены 2 фотографии Надежды Титовой. То есть все имена, конечно же, нам знакомы. А вот какое лоскутное одеяло они будут шить? Вот как одновременно одно одеяло они будут шить, да? То есть с разных точек? Да, с разных сторон. Они будут вплетать свои картины в это лоскутное одеяло, которое как бы сделано в системе, в технике кыбытык. Вот. Но не прямо напрямую, конечно, это будет кыбытык, но как бы будет это символизировать. Вот. И они будут вплетать эти картины, чтобы в итоге получилось единое полотно, которое объединяет современную культуру, традиционную культуру, плюс связь поколений. Потому что, например, Анна Петрова, она преподавательница многих других участниц нашего проекта, нашего перформанса. То есть, получается, девушки, участницы придут уже с какими-то своими заготовками и прямо там на месте иглой. Да, как все верно. Как в старину будут шить, да? Да, мы распечатали с помощью шелкографии, техники, на ткани их картины на сатине. Вот. Плюс мы подготовили заготовки самого одеяла, и они по частям будут его сшить прямо там. Вот. А можно ли с ними, с девушками разговаривать, или это должно происходить все в тишине? Девушки будут между собой, скорее всего, беседовать. То есть это будет такое еще символическая комната невесты. Мы от этого отталкивались, потому что мы очень хотим показать женскую культуру и женскую силу с помощью этого перформанса. Посмотрим, как пойдет. В этом и вся прелесть искусства, и вся прелесть перформанса, что иногда все идет не по плану. И если вдруг кто-то захочет поговорить, я не вижу в этом ничего плохого, потому что... можно прийти и задать вопрос даже, да, если Почему бы и нет? Это будет, мне кажется, довольно-таки интересно. Когда ты приходишь на перформанс и погружаешься в эту атмосферу, ты сам не хочешь этого нарушать. То есть и в этом вся магия. Ага. Так, значит, событие состоится сегодня, 16 декабря, в Национальном художественном музее на Кирова 9. Во сколько? Так как это перформанс, то есть это длительное какое-то действие, есть кратковременный перформанс, у нас будет проходить весь день, то есть все рабочее время музея с 11 до 6 часов. И все это время девушки будут шить одеяло? Да, но там работа не початый край, так что я думаю, они будут весь день. Ага, ну а до конца вечера-то они до конца доведут работу или там останутся все равно какие-то вот? Посмотрим. Опять-таки, тут тоже есть эти нюансы. Естественно, в конечном итоге мы получим вот готовое полотно, которое отдается в дар музею. И оно будет в хранении у них находиться. И потом само полотно мы хотим выставить, чтобы люди могли прийти и посмотреть на результат перформанса. То есть наш перформанс хорош тем, что после него остается что-то. Да, потому что очень часто после перформансов либо просто ты можешь это в видео формате посмотреть или еще что-то, а наш перформанс после себя оставляет целый предмет большой. Ага. Ну, насчет видеоформата и вообще вот последних событий, он будет проходить, я так понимаю, в очном формате, то есть реально нужно прийти, посмотреть, потрогать, да, как вы будете намерены организовывать поток посетителей? Мы обсуждали это с Национальным художественным музеем. Честно, мы не беспокоимся, что будет прям поток и придет сразу 50 человек. В целом будет по обычной системе работать. Человек приходит, покупает билет в сам музей, он может посмотреть другие картины, другие экспозицию постоянную, подняться к нам, посмотреть на перформанс и пойти дальше. То есть прелесть перформанса в том, что ты приходишь, в моменте с ним вместе существуешь, рефлексируешь, а потом идешь дальше и живешь. А этот перформанс будет как-то фиксироваться, и можно ли потом его где-то видеть, наблюдать за процессом, скажем так, на видео, я не знаю? Да, у нас предусмотрен будет прямой эфир
мы сегодня объявим на странице Национального художественного музея, когда будет самый такой, наверное, пик, когда уже будет видно само одеяло, ну, чтобы люди уже представляли. Так что если вдруг вы опасаетесь, вы соблюдаете домашний режим, то можете посмотреть на странице Национального художественного музея в прямом эфире. Вот. Потом мы будем это все документировать с помощью фото и видео. И потом это все выйдет на странице НХМ. Огромное спасибо, Ирина, за такую информацию, очень интересную. Я думаю, что всем нашим телезрителям будет любопытно понаблюдать, как 8 красавиц, 8 художниц шьют лоскутное одеяло. Я очень всех жду. Наверное, все-таки в абсолютной тишине. Это действительно очень мистично звучит. И я думаю, выглядит будет также очень загадочно. Обязательно придем в Национальный художественный музей. В течение всего дня, сегодняшнего дня, можно будет понаблюдать за этим интересным событием, за этим интересным проектом. Дорогие друзья, сейчас мы уходим на короткую рекламную паузу. Не переключайтесь. Увидимся с вами через несколько мгновений. Sahıl betüge harban buton da haratıyağıstamı. Bir göstörenü süstes tippit. Kata ben tüskunan kapsara. Ойбан сөдіребес толкуйга түсті. Уанна кенеге хуруярга сананна. Кенегеға кені оға сағын ойулата, жонын сәргетін туғынан кәпсәді. Ол кенне Петр Алексеев 5 нөмірдәқ жетігер сұруй бұтын илден тұттарды. Өрітір болбата, сабыз саңа кенеге бәчәттенен тағыста. Офсет рекламалыр издательской фильм. Билсер нөмергет 36, 92, 91. Для тех, у кого снижен слух, мы подарим всю палитру звуков с помощью современных и качественных слуховых аппаратов. Звоните в аудиослух. Читайте в новогоднем журфиксе семейный портрет шеф-повара Габышева, итоги года, хроники COVID-19, словом божьим о здоровье, зрелые браки, наши за рубежом, Мексика, золотая леди, онлайн-финал, восточный гороскоп. Здравствуйте в новом году и всегда. Годы идут, ценности остаются. Саха спецтехника. Нам 15 лет. Видал? Ма, что поесть? Я за продуктами. Иду за продуктами, а сама делайте покупки, не выходя из дома, на sbermarket.ru. Теперь в Якутске. Сбермаркет. Ходите в магазин по-новому. Доброе утро, дорогие друзья! В эфире программа «Новый день». На календаре сегодня 16 декабря, среда. И сегодня неофициально отмечаются такие любопытные даты и праздники, как День покорения вершин, День лохматых, День еды, покрытых шоколадом и День немоты и тишины. О последнем хотелось бы остановиться поподробнее и спросить вас, давно ли вы смотрели немое кино? Великий немой, так называли синема, кинематограф без звука. Почему великий? Да потому что создатели создавали эти фильмы, выдающиеся деятели режиссуры, а играли без привлечения великие актеры. А все началось в 1895 году, когда братья Люмьер запатентовали аппарат кинематограф, который в конечном итоге и положил начало киноиндустрии. Помните, наверное, прибытие поезда. А первым человеком, который понял, что кино – это новый серьезный вид деятельности, стал француз Жорж Мельес. Он впервые использовал спецэффекты, как двойную экспозицию или эффект исчезновения, впервые использовал написанный на бумаге сценарий, впервые использовал монтаж и многое другое. Его фильмы представляли собой экранизации известных литературных произведений. Например, «Путешествие на Луну» по роману Жюль Верна и Герберта Уэллса, «20 лет под водой» по роману того же Верна. Также в то же время большой популярностью приобрела комедия. Появился такой кинодеятель, как
Чарли Чаплин, который снимал короткометражные фильмы-комедии про приключения бродяги Чарли. Чаплин стал первым человеком, который одновременно играл главную роль, сам режиссировал, сам писал сценарий и сам монтировал фильм. Так что посмотрите сегодня любое немое кино. Думаю, оно вам поднимет настроение в этот морозный день и, возможно, создаст вам новогодний настрой. Ведь кто-то уже включает цветные лампочки на гирлянде, покупает и ест мандарины, наконец украшает елку, кто это не сделал. А как вы создаете себе новогоднее настроение? Новогоднее настроение у вас есть? Конечно. Откуда вот его берете? Как создать новогоднее настроение? Как создать? Ну, не знаю, это уже как привычка, скорее всего. Рядом. Вот новогодний. Да. Дом разукрасил. Более, так скажем, гирлянд повесил, елку поставил. Ну да, настроение есть. У меня дети, елочки наряжаем, игрушки покупаем. Конечно, это все новогоднее настроение. С детьми. Уже новогодний. Да, давно уже. Сейчас вот за подарочком пришла. Как создать новогоднее настроение? В магазине. По магазинам, да? Да. Фильмами старыми, хорошими новогодними, украшения, запах мандаринов. Вообще, нужно круглый год иметь хорошее настроение, так считаю. Как бы для меня какого-то определенного дня, что вот именно Новый год и все нужно праздновать, нет. Такого нет у меня. Круглый год хорошее настроение. Действительно, чтобы создать себе новогоднее настроение, нужно совсем немного. Можно просто зажечь яркие лампочки гирлянды, и праздничная атмосфера уже готова. А ведь гирлянду можно изготовить самому. Как, спросите вы? Ответ вы можете найти из нашего следующего материала. Всем привет! Скоро Новый год, и мы будем делать ледяные елочные игрушки. Мне помогут в этом ученики начальной школы имени Павлова 1 Д-класса Сунтарского улуса. Миша, Света. А так, нам понадобится вот такая чистая вода в стаканчиках, краски, да, для смешивания и ложечки вот. И еще после смешивания красок мы будем наливать формочки вот для кексиков, да, разные вот формочки, звездочки, кружочки. Потом будем украшать их вот такими стразиками, вот, снежинки. Продаются в магазинах. И мы заранее приготовили вот такие веревочки, чтобы замерзла вместе, да, чтобы вешать наши елочные игрушки. Ну, приступим, да, ребята? Да. Ну, давайте. Вот ребята уже начали вот красить воду. Смотрите, какие красивые цвета. Да? Вот, смотрите, какая красота у нас получилась. Теперь мы будем наливать воду в формочки. Вот уже ребята начали наливать формочки, разные цвета. Вот какие у нас красивые формочки. Звездочки и кружочки. Сейчас мы будем наряжать снежинки. Вот уже ребята начали украшать свои елочные игрушки. Вот. Смотрите, какие красивые снежинки разного размера. А сейчас мы будем делать веревки. Ну-ка, ребята. Вот, смотрите. Мы заранее приготовили вот такие петельки. Вот так. Смотрите, вот как делают ребята. Формочки наши мягкие, поэтому мы используем батнос. Просто сделать гирлянду из стаканчиков. Можно соединить веревкой. Например, вот так, смотрите. Наливаем разные цвета и соединяем вот так веревкой. Тогда у нас получится очень красивая гирлянда. Наши игрушки замерзли. Вау! Ну-ка, Чара.
Вынимаем, да, осторожненько. Вынимаем. Вот такие резиновые формочки очень удобны, да, чтобы вынимать. Вон, смотрите, какая красота. Покажи, вон, Миша. Вот, смотрите, вон, какая красота. Вот, вот. Получилось у нас очень красиво. Так красиво. А сделайте такие новогодние игрушки. Всем пока-пока. У нас есть замечательное сообщение. Абонент с последними цифрами 2880 пишет. Сегодня мы спешим поздравить брата и сестру Ивана Николаевича и Галину Николаевну с 60-летним юбилеем. За 60 лет жизни вы добились высоких наград, успехов, уважения в спорте и медицине. Замечательное сообщение. Есть еще у нас поздравительная смс-ка. Вику Григорьеву поздравляем с днем рождения, с 18-летием, с наилучшими пожеланиями, твои друзья с Усть-Яны. А я хочу, пользуясь случаем, поздравить свою коллегу Нину Корнилову с днем рождения. Нина, я желаю тебе счастья, добра, благополучия, ну и, конечно же, здоровья. Друзья, сейчас мы уходим на короткую рекламную паузу. Далее в этой студии появятся мои коллеги Михаил и Алина. Встречайте их, а я желаю всем доброго утра. Якутия – это территория великого и непостижимого пространства. Эта первозданная земля влечет человека своими пейзажами и поразительной красотой суровой северной природы. Главным богатством нашей республики являются реки. Это настоящие сокровищницы, затаившие в своих водах многообразие рыб. Федеральный закон о любительском рыболовстве и внесении изменений в отдельные законодательные акты Российской Федерации вступил в силу с 1 января 2020 года. Новая трактовка закона регулирует организацию любительского и спортивного рыболовства. Суть закона состоит в том, что рыболовство осуществляется на водных объектах общего пользования гражданами Российской Федерации свободно и бесплатно. На территории Республики Саха-Якутия суточная норма вылова регламентируется правилами рыболовства для Восточно-Сибирского рыбохозяйственного бассейна. На территории республики для каждой группы районов установлена своя суточная норма. Также с 1 января 2020 года в силу вступили правила учета рыболовных сетей и их обязательной поштучной маркировки, которые осуществляют территориальные органы Федерального агентства по рыболовству. Учету подлежат все сетные орудия, используемые для любительского рыболовства в районах Севера, Сибири и Дальнего Востока. Запрещается добыча водных биоресурсов с применением сетных орудий добычи в водных объектах рыбохозяйственного значения, за исключением добычи на рыболовных участках, предоставляемых для организации любительского лова, на участках водных объектов, указанных в приложении номер 3 правил рыболовства для Восточно-Сибирского рыбохозяйственного бассейна и на изолированных Карасевых озерах, не имеющих гидрологической связи с рекой и не предоставленных под рыболовные участки. Вне рыболовных участков запрещается применение сетных орудий. Разрешены только крючковые снасти, спиннинги летние и зимние удочки, закидушки и так далее с общим количеством крючков не более 10 штук у гражданина. С полным списком разрешенных орудий можно ознакомиться в правилах. Реки влияют на все сферы человеческой жизни. Вокруг них